Ночью я жду тебя, затаив дыхание, и закрываю двери своего сердца. То, что я хочу сказать тебе, и то, что ты хочешь донести до меня, растворяется в непроглядной тьме. Я устал притворяться кем-то другим, хоть раз в жизни я хочу улыбнуться от всего сердца. Я не хочу, чтобы ты беспокоился обо мне, поэтому, пожалуйста, просто оставь меня в покое. Я не позволю тебе пройти, я играю в прятки со своим внутренним я. Это всего лишь невинная мечта избалованного ребенка, пожалуйста, не смотри на меня, пожалуйста, просто отпусти меня. Улыбнись мне своими невинными глазами. Такие фразы, как «когда мы встретимся в следующий раз», только превратятся в бессмысленные трещины в моем сердце. Моя одинокая жизнь в этих трещинах ослабила напряженную атмосферу моего существования. В те ночи, когда я жду тебя, затаив дыхание, я убегаю от своего собственного сердца. Мои слова произносятся только по моей воле, если в них вообще может быть какой-то смысл. Я не позволю тебе пройти. Я не позволю тебе пройти. Я продолжу играть в эту игру, я не позволю тебе пройти. Я продолжу играть в эту одинокую игру в прятки. Это просто чрезмерное и детское заблуждение. Но лучше бы я этого не делал. Я больше не могу смотреть на себя со стороны. Улыбнись мне своими невинными глазами. Я не позволю тебе пройти, я играю в прятки со своим внутренним я. Это всего лишь невинная мечта избалованного ребенка, пожалуйста, не смотри на меня, пожалуйста, просто позволь мне уйти, посмотри на меня своими невинными глазами. Я не позволю тебе пройти.